Всем привет, с вами Марс, мы продолжаем проходить, чуть не сказал Сталкер, Fallout New Vegas. Сегодня мы отправимся, я чувствую, за Ринго. Терминал простой, невозможно, науке нужно 25. Хорошо. Пойдем сходим за Ринго. Порешаем все проблемы одним махом, так сказать. Ну как, я его убежу сейчас уйти, а потом замочу. Ну как бы. Что такое? Так. Что-то странно, пушка как-то не доставалась. Давайте сохранимся. Здорово, Ринго. Who are you? What do you want with me? Будешь стрелять, лучше не промахнись. Sorry about the gun. You just caught me off guard, that's all. We got off to a bad start. What say we start over with a friendly game of caravan? You know how to play? Ты знаешь, что тебя ищет Джокоб? Yeah. He doesn't look very tough, though. I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him. And he's right. I'll have a much bigger problem once his friends show up. There's no way I could handle all of them in a gunfight. Почему за тобой охотятся подрывники? My caravan was on the return trip from California and heading back to the company branch in New Vegas when we got jumped. Not even a drop your weapons and hands up before the bullets started flying. We put up a good fight. But there was too many of them. I took a few of the bandits down before I ran, so I figure their friends are out for revenge. Ну я не знаю даже. Что ты собираешься, короче, делать? I'm gonna lay low for as long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own. Возможно, я помогу. We just end up sharing the same grave if it's just the two of us. Now, if some of the other people in town were also on board. Я поговорю с местными. Start with Sunny Smiles. She's been friendlier than most around here. Товарищ, сейчас посмотрим, во что ты одет, давай с этого. Повернись, пожалуйста, Ринго. Или ты намекаешь, чтобы я тебе в затылок выстрелил? Ну как, не очень. Давайте посмотрим, что у него тут есть. Спортивная сумка. Гильзы от Магнума, грязная вода, патроны. Так. Хорошо. Подойдет. Так. Кассовый аппарат. 30 крышечек. Ящик. Скипидар даже есть. Мирбокса заберем еще у тебя. Ты уже наверняка его прочитал. Мешок. Ой. Все, я думаю. Теперь можно пойти поговорить с Саней. Что она нам скажет по этому поводу? Я думаю, город я бандитам отдавать не буду. Я просто их пойду и замочу всех. Буду отыгрывать все-таки такого персонажа подобрее. Ну, естественно, не упуская свою выгоду. Но тем не менее. Саня. Есть разговор. Hi there. Sticking around Good Springs for a while longer? Я хочу помочь Ринго с подрывниками. Может понадобится твоя помощь. Say no more. I'm in. На, нормально. Так просто. Just like that. I have a feeling that I'm going to end up fighting those guys one way or another, so I might as well get it over with. Joe Crabb talks about leaving us alone if we hand over Ringo, but I know his type. He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with. A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well. I know Easy Pete's got a stock of dynamite somewhere. Забей, Пит. And Chet just got a shipment of leather armor. Ну я знал, что у него есть динамит. Talk to them as well.
Finally, there's a good chance we'll all end up with extra holes in us. So if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great. Да, хорошо, болтаем. Так, хорошо. I'll be waiting. Жди. Труди. Во-первых, Труди, да? Morning. Потом забей. So you're planning on taking on Joe? Красноречие, ты должна помочь мне уничтожить бандитов. I was planning on sitting this one out, but for some reason, I can't help but like you. I'm with you. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped. A general store probably has what we need in stock. Хорошо. Блин, вечно забываю, что тут надо выходить. Именно через менюшку. Не через таб, как в Скайриме, а через менюшку. Так, теперь забей Питу. Здорово. Howdy. Говорят, у тебя есть динамит. Too dangerous. Gonna kill all yourselves if I let you touch it. Better to leave it buried. Safer that way. Ладно, неважно. Yep. До свидания. Yep. У меня по взрывчатке все плохо. Не умею я быть взрывником. Так, давайте-ка в магазин тогда зайдем. И я чувствую, по медицине я тоже не договорюсь. Hey, you must be the one Doc Mitchell was patching up. The way I heard it, I've got plenty of supplies for sale. Модификации есть? Weapon mods and special ammo. Well worth the caps, if you ask me. If you're hurting for caps, I've also got boxes of surplus ammo in the miscellaneous section. They're not great, but you get what you pay for. Так, давай сначала... чтобы дать бой подрывникам. Мне нужно снаряжение. Now just hold Проще on. Говоря. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1000 cap investment you're talking about. Ты чё, хуй? Ладно, пусть берут город. You made your point. I can provide people with some leather armor and extra ammo. Sure, if it's worth it. Слышишь, торгуется. And I'll be guarding the store while all this is going on. I have to put my business first. You understand? Да, я понимаю. Ты козел. Так, хорошо. Держи мирбокса. Держи. Гранатомет. Гранат 20 штук. Будем считать, что это подарок от, не знаю, от папы. Бронекостюм. Докторские саквояжи пригодятся, потому что так как я умею играть. Комбез продадим, копья все продадим. Облегченную кожаную броню продадим. Потрошки пускай останутся. Может, дробовик я где-то найду. Пистолет, стимпаки, фляжка оставим. И мачете продадим. Так, ну еще броня дикаря, воина тоже же. Конченое такое. Все вроде как, да? А что у тебя есть? Так. Боксерские перчатки. Очень нужная вещь. Гильзы. Вот, динамит, кстати. Давайте одну шашечку возьмем. Так, это что такое? Для плазменного пистолета кожаная броня. У меня такая есть, наверное. Лопата. Что-то говно какое-то одно у него. Однозарядное ружье. Интересно. Слишком много на него потратить придется, конечно, но не буду. Так. Прицел для вармент винтовки. Твою мать. Беру. Чё? Беру, а как? А чё поделаешь-то? Надо.
Так, и все? Ну тогда все, выйти. Pleasure doing business with you. Пока. Take it easy now. Так, давайте-ка посмотрим. Винтовка Warmint X, модификация, прицел. Хорошо, Е. С прицелом. Посмотрим, как она выглядит. Нормальная пушка. Правда, калечная слегка. Так. Сейчас пойдем еще к доку. К доку Митчеллу. Ему я в благодарность пропишу в жбан, если он мне лекарств не даст. Да, пускай у меня карма упадет, но мне нужны лекарства. Док. Митчелл. Док. Док, мать твою. Док, стоять. Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. Мне нужны медикаменты, sure. Док. А, таким макаром? Нет. Тогда... Так, бандиты собираются напасть на город. Можешь помочь мне чем-нибудь? Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Oh, I'm not much good in a fight with my bum leg. Да не нужна мне твоя нога. But I'll give you what I can spare. Ох ты молодец какой, а. Видишь, док, я знал, что ты хороший человек. Так, ну на этом, пожалуй, остановимся. Продолжим в следующей серии. С вами был Марс. Всем спасибо, всем пока. До новых видео.